Ну что ж, дорогие друзья, согласитесь, это было просто потрясающе. Фестивалю света дан яркий и мощный старт. Well, dear friends, it was really fabulous. The Festival of Light has given a bright and a powerful start. Наверное, все возможные жанры работы со светом, видео, лазерами, пиротехникой мы увидели в этом замечательном театрализованном музыкальном ревью. Кстати,